Здравствуйте, вы на канале Института гипноза и психологии, и с вами Юлия Валимерец, клинический психолог, гипнолог, коуч и ведущий тренер программ подготовки гипнологов и регрессологов. Здесь мы с вами раскрываем темы психологии, гипноза и коучинга. И каждый четверг у нас рубрика «Вопрос-ответ». А пока я зачитываю вопрос, нажмите на кнопочку «Подписаться» под этим видео. Итак, отвечаю на очень интересный вопрос. Что делать, если в регрессии клиент попал в прошлую жизнь? Мужчины в нашей семье умеют путешествовать во времени. Ого! Тим, намажешь мне спину? Нет. Так, стоп. И каким образом? В темном месте вспомни события, которые надо изменить, и ты уже там. Тим, намажешь мне спину? Классно. Я ас в этом. Ну, что думаешь? Будет здорово, если это поможет мне познакомиться с девушкой. Надо же. Неважно, что вы думаете по спорной теме регрессии к прошлой жизни, если вы проведете достаточно возрастных регрессий, то рано или поздно случится то, что клиент назовет регрессией к прошлой жизни. И хочу сказать, что в начале моей практики моему скептическому уму было вообще сложно поверить, что такое возможно. Закончив в свое время физико-математический факультет, где, как вы понимаете, все знания основаны на доказательствах, я просто отказывалась верить в то, что до сих пор не доказано. И вот, практикуя методом возрастной регрессии при работе с гастритом, при работе с одним из моих клиентов, мой клиент случайным образом под воздействием транса в возрастной регрессии попадает в одну из прошлых жизней. Грандиозно. Тогда я не владела техникой терапии через прошлые жизни, так как вы понимаете, я просто закрыла для себя такую возможность вследствие моего скептизма. И что вы думаете? Естественно, у меня шок. Хорошо, я вовремя взяла себя в руки и просто наблюдала за тем, что происходит с моим клиентом. После завершения регрессионной терапии я не стала это обсуждать с клиентом, и мы просто попрощались до следующего сеанса. А вот то, что происходило дальше, просто перевернуло мое мировоззрение. Оказалось, что этот случай из прошлой жизни и был тем самым, с которого началась проблема клиента. А как вы знаете, вся возрастная регрессионная терапия, она строится по принципу нахождения корневого случая и достижения в нем катарсиса. Да? То есть, другими словами, регрессолог ведет клиента так, чтобы он нашел проблему, которая связана с причину, с которой связана его проблема, и там уже перепрожил эти эмоции и чувства, которые были вытеснены в бессознательное в момент травмы. После этого я собрала максимум литературы по этой теме и начала в нее углубляться. Так родились техники, которыми я делюсь на моем авторском курсе. И, конечно же, те, кто уже прошел второй модуль, понимают, что нужно делать в ситуации, когда клиент попал в прошлую жизнь. Ну а для тех, кто только в начале своего пути, я хочу дать несколько рекомендаций. Конечно же, заблаговременная подготовка – это лучший способ справиться с такой ситуацией. Решите для себя, как вы собираетесь реагировать. Да? Затем наметьте план действий, который нужно выполнить с уважением к убеждениям вашего клиента. Если вы решили использовать терапию к прошлой жизни, то я, конечно же, рекомендую изучить профессиональные техники работы. Однако, если вы используете терапию прошлой жизни в качестве гипнотического инструмента, я также рекомендую вам не использовать ее в качестве единственного инструмента. Есть регрессологи, знаю, вижу, которые по
собственным причинам решают стать регрессологами только по регрессии к прошлой жизни. И, если честно, это меня беспокоит. Интересно, а откуда этот регрессолог точно знает, что проблема клиента возникла в прошлой жизни? Время от времени ко мне приходят клиенты, которые хотят разобраться с проблемой, заглядывая как раз-таки в прошлые жизни. Я просто спрашиваю их, откуда вы знаете, в чем проблема? Обычно они признаются, что понятия не имеют. Тогда я просто предлагаю оставить эту идею в качестве гипотезы и просто позволить расслабиться и отвести подсознание туда, куда ему нужно. Мои клиенты с готовностью признают, что в этом есть смысл. Если вы внушите клиенту в гипнозе, да, вернуться к прошлой жизни, а еще скажете, вот иди туда, в прошлую жизнь, где впервые возникла твоя проблема, то в этом случае подсознание может, конечно же, подчиниться, но при этом оно выдумает такой опыт или такое событие. То есть тем самым вы создадите ложную память, что является совершенно неэтичным. С другой стороны, если вам нравится проводить регрессии прошлой жизни, и у вас есть клиент, который хочет провести такую регрессию, то обязательно это сделайте. Но просто не притворяйтесь, что вы и ваш клиент наверняка знаете, что проблема заключается именно в прошлой жизни. Да? Как говорится, время покажет. Ну а на сегодня все. Задавайте ваши вопросы в комментариях. Не забывайте подписаться и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить наши новые видео. Пока!